Всем привет, ребята! Вы на канале Сухород Майнкрафт, и сегодня я вам покажу, как делать камень. Берите камень нужного мира и ставьте его вот сюда. Да, кстати, вот держите. Смотрите, вот камень должен стоять на стене. Да. Потом поджигайте камень нужного мира. И ставите вот так. И тут вот так. Ставите сюда ступеньки. Потом ставите сюда блок кирпича. Потом ступеньки опять. И тут блок кирпича. И поднимайте, где у вас потолок. И выше потолка, чтобы сделать потом дом. Ставите железную решетку. И ваш камин готов. Вы были на канале Сухород Майнкрафт. Всем удачи. Всем пока.